Мне было 17 лет. Мама ушла в ночь на работу, а я осталась дома одна. Легла спать. Сквозь сон слышу, что кто-то звонит в дверь. Подумала, показалось. Спустя 10 минут это повторилось. Открыв глаза, я слушала звонок и стук в дверь. Мне было лень вставать, чтобы спросить, кто, а с другой стороны было страшно. Потом все прекратилось, и я снова уснула. Проснулась от того, что нашу дверь в квартиру выносят топором. Я вскочила и не понимала, что мне делать. Чтобы позвонить маме, надо было идти в коридор за телефоном, где попутно втыкался топор в дверь. Набираю маму, задыхаюсь от страха. Она ничего не понимает, что я говорю. На фоне